17 мая состоялось заседание Совета по совершенствованию трудового законодательства при Министерстве труда, в котором приняли участие представители Белорусского конгресса демократических профсоюзов, в том числе я. На этом заседании обсуждались вопросы концепции совершенствования законодательства, подготовленные белорусскими учеными. Вторым вопросом были перспективы дальнейшего сотрудничества с Международным бюро труда. Белорусский конгресс внес предложение для обсуждения по выполнению достигнутых договоренностей и генеральное соглашение, конкретно 45-й пункт генерального соглашения по гарантированию прав демократических профсоюзов. Последним вопросом было внесено также обсуждение не продления самой контракта на полоском стекловолокно. Обсуждение прошло всех вопросов довольно бурно. Таких заседаний еще не было. Все проходили до этого спокойно, мирно и тихо, но это заседание было особенно бурным. Первое, что прошло, это обсуждение концепции. Оно прошло довольно вяло. Не готовы наши чиновники, и представители ФПБ, и даже представители нанимателей слушать ученых. Они считают, что они лучше знают, как должно развиваться, а мнение ученых – это какие-то выдумки. Но мне лично поставленные вопросы в концепции понравились. Конечно, там есть недоработки, но принципиальные темы, принципы, по которым должно совершенствоваться белорусское законодательство, там изложены правильно. Я надеюсь, что сотрудничество с этой группой ученых будет продолжено, и их разработки найдут все-таки свое воплощение в дальнейшей судьбе белорусского законодательства. Второй вопрос по дальнейшему сотрудничеству с Международным бюро труда, он увязан и с третьим, и с четвертым вопросом. То есть дальнейшее сотрудничество представителей БКДП увязались с тем, что дальнейшее сотрудничество возможно только тогда, когда будут выполнены решения, принятые на предыдущих мероприятиях с участием представителей МОТ и Международного бюро труда. Мы достигли определенных договоренностей, внесены уже 45-й пункт Генерального соглашения, которые не выполняются на многих предприятиях. Поэтому пока не будут выполнены предыдущие договоренности, мы воздержались от участия в голосовании по обсуждению этого вопроса. По третьему вопросу, конкретно по выполнению Генерального соглашения, обсуждение было очень бурным. Были представители Свободного профсоюза с Бобруйского завода машинных тракторных деталей. И я, как представитель Свободного профсоюза «Стекловолокно», высказал свое недовольство тем, что решение принято, но оно не реализуется. Мы получили отрицательные ответы от нанимателей от Белхимпрофсоюза, которые не хотят включать нашего представителя в комиссию по переговорам. Вопрос будет обсуждаться далее на следующем заседании, но в промежутке в этот период с мая по июль под контроль выполнения этого решения взял на себя по нашему предприятию Тимофеев Виктор Николаевич, заместитель председателя Белорусской республиканской ассоциации предприятий промышленности. И Старовойтов по остальным предприятиям будут подготовлены документы и будет рассмотрены, будут приглашены конкретные представители предприятий, где эти решения не выполняются. По последнему вопросу прошло обсуждение также не продление со мной контракта, но не в русле юридических вопросов, а в свете рекомендаций МОД, которые даны 10 лет назад. Использование контрактной системы в репрессивных целях. Решение не было принято, но вопрос был озвучен и будет звучать дальше, пока такие действия нанимателей будут продолжаться.